Всем-всем доброго вечера. Доброго вечера. И Косулька опять с нами, да? Косулька. Насосулька такая. Тарахтит. Трактор маленький. А эти все налопались, наигрались, набегались. И у нас тут прям сонное-сонное царство. Глядя на них, так и хочется тоже завалиться рядышком. Но у меня еще немножко дел. А вот эти вот хвостатые друзья уже всем вам желают спокойной, спокойной ночи, да? О, тихонько. Бусик пришел. Ты что, Буся, тут все спят, а ты игрушку принес? Нет, Буся, нет. Вон даже крыса на тебя ругается. Говорит, ты что, чума сошел, что ли? Милуську вон растрепухал. Я тоже спала, вон сонная девчонка. Буся придумал, на ночь глядя, не наигрался еще. Вон какие тут все соньки. О, типа тягушка маленькая зверушка, да? Скажи, вы что, играть еще и пикалками? Пищащими игрушками, скажи, никак нельзя, никак. И тут все. Лялька, лялька, ты само спокойствие, да? Ах, типа тягушечку сделала. Милая зверушка сделала потягушку. Ну, Буся пикает. Скажи, не стыдно ему? Буся, мы тебя наругаем. О, пошел с игрушкой. Скажи, что он нас будет? Мы все спать, а он пищать. Совсем скажи, что ли? Ночью спать надо? Бусенок, нехорошо. Все уже отдыхают. Нельзя, Бусечка, нельзя, миленький. Ну, а мы вам тоже всем желаем спокойной ночи. Вот таких вот сладких-сладких снов. Прям вот даже глазик лень открыть. Ох, скажи, как спать охота. И чтоб никто не мешал. Чтоб все выспались, набрались сил. И завтра новый день с новым настроением и с новыми силами. А мы с вами прощаемся. До завтра, наши дорогие. Фиюшка, а у тебя хвостик подушка, да? Кошкин хвостик твоя подушка.